thank <music> you Мали, ми його не втрачали, а вже встигли подружитись і гурт спортивний наш зміцнити. Так, окрім життя спортивних, вам це скажемо колективно. Має в навчання та чих творчих починання. Довести постулат для вас кожен буде рад. Тож не ґаємо ні хвилини, а стартуємо не спинними. Першим творчість і талант вам представить дебютант. поезії чарівний світ нас закликає Білодід Сергій. И не вирущий в ответ людской эмоции Открываю вырубку. Я не унижусь перед тобой, ни твой привет, ни твой укор. Не власть на моей душе. Знаю, не чужие с этих пор. Тебя позабыла, я свободу для заблуждения не отдам. И так пожертвовала я годы, твои улыбки и глаза. И так я слишком долго видел, тебе надежды и дней. целый мир вас ненавидел, чтобы не тебя любить сильнее. Как знать, быть может, те что протекли у ног твоих, Я отнимал вдохновение. А чем ты, а чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесным, и силой духа убежден. Я дал бы миру чудесный, А мне за и смерть Зачем так нежно обещала заменить его венец? Зачем ты не была сначала? Какую стала наконец? Я горд, прости, люби другого. Мечтай любовь найти другого. Чего б то ни было земного, я не соделуюсь рабом. врагом. Чужим горам под ним другом, Я Я удалюсь, может быть. Но слишком знаю под ним друга, чтобы друг друга позабыть. Отныне стану наслаждаться, и в страсти стану клясть со всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Колись испанцы выгадали диво, и назвали его гордо и красиво. Гитара, и це слово дыхание. И свет музычный всегда нас управляет. Для вас на струнах гитарных сыграющих. Значить так, слухай мене сюди. За третім літом. Турцію. Да. Визьмав. Кай, так. Да. Ну, ти должен знати ответы на всі відео. Прийдемо Да. да. Ти у мене умний? Да. Неправильно. І <реш> так, я задаю вопросы. Я підготувався. Ти відповідаєш чітко. Ти готов? Ні. Ти готов? І так. Зверніть Перший вопрос. Кто я твій? Бабка. А мамка у нас є? Мама тебе бросила п'ять років назад, забрала все і пішла до більш красивого. Молодצא. <рес> Коробку всю закрить. Не в утром що? Не будить і принести два пива. Ні. Yeah, no. <рес> у басейн Нельзя. А? Потерпіть до моря. Молодצא. У сніданок вона дай йди голодним і з пакетом. Да. Что надо казать горничной? У нас чисто. А если у нас грязно? У нас чисто. Вещей надо брать по минимуму. То что? То только папки и вещи. Да. Баби, цветы, детям мороженое. Если девушка некрасивая? то принести папки еще два пива. Если девушка замужем, а когда это папа останавливал? А когда это папку останавливаю? Когда муж боксер. Если у красивой тети есть ребенок, то есть вероятность того, что он не работает по той же схеме, что и мы. <свес> дружба дружбой по пляжу не может. А, <свес> <зичь его. свес> Когда ты спишь? Днем. Когда загораешь на пляже? Ночью. Почему? то, что на кровати папка и тетя, а на пляже лучше, чем в кафу. Верно. И... Якщо що, ти? Ми... — нічого не І? И... — нічого не чуть. Якщо гора йде до магамеда, значить він не такий красавчик, як папка. Якщо <правда> папка привів до нас у номер дуже красиву тютю, то я должен тихо і незамітно вийти на набережні, прогулятися там дудра. А те не бог, і папка красавця. <правда> Наши матери Папа пил водку? Папа пил воду Папа общался с другими тетями? Папа не общался с другими тетями Правильно, потому что общением этот процесс назвать сложно Для тебя главное? Не заболеть А почему? Со мной никто не тебя не будет Если у тети болит голова? Голова может не участвовать в первую очередь толстая, неправильно. Женщина. О. Если тетя толстая и страшная, у нас есть мама, и мы очень-очень сильно любим. Мама не узнает, получишь велосипед. Да -да -да -да. Чем папка занимался на море? Скучал по маме. Ответ не полный. Плакал, грустил, сидел у окна и скучал по маме. Зачем папке были тети? Что папка приятно до досуг. А зачем папки еще и сын? И сейчас сын папки не нужен, то я смогу как вот за пивом. Стоять! Идем дальше. Если тете 17 лет, отступи а у меня к рыбаке. Точнее, отпустим, пусть чуть-чуть подрастет. <реш> Поехали дальше. У автобусе сколько тебе лет? Скоро 7. А когда идешь за пивом? 21. Молодцы. Ситуация за столом. Рядом с красивой тетей папка случайно бухгалтера. Бабка не случайно букв. Папка хотел бухнуть. Но букнула тетя. Это сигнал. Какой? Я и тетя. А, внимание. Приезжаем домой. Я молчу. Мама будет выпытывать. Я молчу. У папки засос на шее? Благодарю. В попе, не Если мама приходит денег, то бабка приложит больше. И... велосипед! <с canopy> Познаем, поехали. Подгадуйте нам, друзья, или быть честным не даремно. А ми даруємо вам свої таланти, артистів, співаків і музикантів. А зараз наш сюрприз і наше диво талановита, молода, красива. Вас змусить бурно їй аплодувати принцеса ритму Єжиченко Катя. Ну а зараз пані музика запрошує нас у свою музичну вітальню. Перед вами виступають справжні любителі музики Федоренко Максим. Давайте зустрінемо його аплодисментами. Okay. Uh -huh.